1903 году в Петербурге талантливым русским инженером Иваном Бубновым была создана первая отечественная подводная лодка «Дельфин». Столь необычное по тем временам судно стало и первой настоящей боевой подводной лодкой, и первым плавучим учебным центром для подготовки моряков-подводников. На ней были установлены бензиновый мотор и электродвигатель, который мог работать в режиме генератора. «Дельфин» по своим тактико-техническим характеристикам превосходил подводную лодку, построенную в то же время в США фирмой «Фултон» под руководством инженера Голланда. Русская подлодка имела водоизмещение 135,5 тонн. При главных размерах 26 метров, ширине 3,4 метра, осадке 3 метра, она могла погружаться на глубину 55 метров. Бензиновый двигатель обеспечивал скорость надводного хода в 9 узлов и дальность плавания 243 мили. Скорость подводного хода, развиваемая электромотором, была около 4,5 узлов при дальности плавания 28 миль. На вооружении лодка имела 2 торпедных аппарата Джевецкого с торпедами калибра 450 мм. Экипаж составляли 2 офицера и 20 матросов. Проявить на Балтике свои качества лодка не успела, разве что дала горький урок морякам. Уже в 1903 году команда умудрилась утопить «Дельфина» прямо у причальной стенки завода. Но после подъема и ремонта, с началом русско-японской войны по решению Генштаба, «Дельфин» вместе с другими лодками был отправлен во Владивосток. Проект подводной лодки «Акула» водоизмещением 400 тонн был представлен в Главный морской штаб в январе 1905 года и одобрен Морским техническим комитетом. Однако за неимением кредитов решение постройки не последовало. В сентябре 1905 года Бубнов выступил с предложением о замене бензиномоторов на двигатели дизеля. Предложение было принято. В апреле 1906 года на постройку 2 подлодок «Минога» и «Акула» министерство выделило 200 тысяч рублей, сумму явно недостаточную. Поэтому строительство субмарины было опять заморожено, и почти весь этот год ушел на переговоры с поставщиками оборудования. На подводной лодке «Акула» предполагалось устанавливать двигатели дизелем мощностью 300 лошадиных сил. Эти двигатели строились в Германии для французских подводных лодок. Завод «Нобель» взялся за изготовление таких же двигателей по более низкой цене, поэтому предпочтение было отдано русскому заводу. Согласие на постройку последовало в декабре 1906 года. В январе 1907 были выданы заказы на 3 двигателя дизеля завода «Нобель» и на поставку аккумуляторной батареи завода «Мето» в Париже. Главная задержка в постройке объяснялась поздней постановкой двигателей дизеля, которые были изготовлены и испытаны лишь в марте 1909 года. Спуск «Акулы» на воду состоялся 22 августа 1909 года. В октябре она ушла в Бьорке-зон для предварительных заводских испытаний. При испытаниях выяснилась необходимость увеличения мощности гребного электромотора с 225 лошадиных сил до 300. Установки волнорезных щитов на подводные минные торпедные аппараты, а также замены гребных винтов. 20 мая 1910 года «Акула» прибыла в док Кронштадта, где были выполнены все эти переделки. С началом Первой мировой в России никто толком не представлял, как следует использовать подводные лодки. В первый же день войны миноносцы вывели их в море и оставили на посту до вечера. Кстати, немцы сделали абсолютно то же самое. Позднее субмарины были переброшены на Маадзунские острова и стали выходить в море по утрам, возвращаясь на базы к моменту наступления темноты. Столь пассивная тактика не устроила командира лодки «Акула», одного из лучших русских подводников, лейтенанта Гудима. Он самовольно остался в море и 7 сентября 1914 года подошел к шведскому берегу. У Готска-Сканды Гудим встретил германские корабли и ранним утром 8 сентября выпустил торпеду во вражеский миноносец. Так состоялась первая в истории российских подводных сил реальная торпедная атака. Увы, торпеды той поры были крайне несовершенны.
При погружении на глубину более 15 метров их кормовые части заполнялись водой. В итоге ни один из 50 торпедных залпов за 1914 и 1915 год не увенчался успехом. Сказалось и конструктивная отсталость российского подводного флота. Так черноморские моряки имели только 4 устаревшие лодки, которые даже не смогли дойти до турецких берегов. На Балтике за 2 первых года войны субмаринами было захвачено всего 2 немецких парохода. Однако к кампании 1916 года боевой потенциал подводного флота резко усилился, в строй вступили долгожданные барсы с модернизированными торпедами. Они оказались одними из наиболее совершенных подводных лодок своего времени. Водоизмещение этих субмарин составляло надводные 650 тонн и подводные 780 тонн. На всех лодках типа «Барс» было установлено по 2 дизельных двигателя, развивавших в надводном положении скорость 11,5 узлов. Подводный ход, который достигал 8,5 узла, обеспечивали 2 электромотора. Вооружение лодок состояло из 12 торпедных аппаратов калибра 450 мм, 2 артиллерийских орудий и 1 пулемета. Лодки могли погружаться на глубину до 90 метров. Субмарины У-19 и У-34, которые строила Германия в тот же период, имели только 4 торпедных аппарата, по 2 в носу и корме, и 1 орудие. Первый же боевой выход подлодки класса «Барс» по имени «Волк» ознаменовался большим успехом. 17 мая 1916 года эта подлодка утопила сразу 3 парохода, везущих шведскую железную руду в Германию. Важнейшая линия снабжения оказалась прерванной. В следующем году «Волк» потопил еще 1 транспорт и стал балтийским чемпионом. На Черном море складывалась несколько иная ситуация. Основной задачей русских субмарин стала охота за линкором «Гебен» и пресечение доставки угля из Зунгулдака в Стамбул. Число больших пароходов противника в этом районе было невелико, а потому туркам не составило большого труда их вооружить. Российские субмарины считали своей целью любой плавающий объект, невзирая на его размер. В весне 1915 года в строй вошли новые лодки типа «Морж», и противник очень скоро это почувствовал. Наши подводники потопили ряд крупных транспортов и около сотни шхун, бригов и парусников. 11 октября 1916 года в районе пролива Босфор лодка «Тюлень» встретила пароход «Радоста». С палубы субмарины ударили орудия. Хотя пароход и считался турецким, но командиром, старпомом и механиком на нем служили немецкие морские офицеры. В ожесточенной орудийной перестрелке точнее оказались русские моряки, а Радоста загорелся и был брошен экипажем. Старший лейтенант Китицын послал на борт турка призовую партию из числа своих моряков, которая смогла погасить пожар и исправить повреждения. 13 октября после 40-часового плавания «Тюлень» и «Радоста» вошли в Севастопольскую бухту. Эффективность действия русских подводных лодок оказалась такой, что в Турцию пришлось возить уголь из Германии. Особое место в русском кораблестроении занял подводный минный заградитель «Краб», построенный по проекту инженера Налетова. «Краб» мог принимать на борт 60 якорных мин. Лодка вошла в состав действующего Черноморского флота в 1915 году, и уже в этом и следующем году «Краб» трижды успешно выполнил первые в мире подводные минные постановки в районе Босфора и Варны. На минах, поставленных у Босфора, подорвался германский крейсер «Бреслау». Для уничтожения германских и турецких кораблей и транспортов русские подводные лодки активно применяли торпедное оружие и несколько реже артиллерию. В основном использовался прицельный метод стрельбы одиночной торпедой. — 30 апреля 1915 года подводная лодка «Дракон» под началом лейтенанта Ильинского выследила немецкий крейсер, шедший в охранение миноносца. Лодка также была обнаружена противником, подверглась артиллерийскому обстрелу и преследованию. Несмотря на это, командир «Дракона», искусно уклоняясь от огня, сблизился с немецким крейсером для решающей атаки. Заняв позицию, выгодную для залпа, лодка выстрелила торпедой по крейсеру и ушла на глубину 20 метров. Вскоре в отсеках лодки явственно услышали взрыв, а через некоторое время, всплыв на перископную глубину,
Илинский обнаружил другой крейсер, атаковал его и вынудил спешно покинуть акваторию. Первой подлодкой, успешно применившей залповый метод торпедной стрельбы, стал «Гепард». 10 августа 1915 года у западного побережья острова Эзель он атаковал немецкий крейсер «Любек», шедший в охранении 5 миноносцев, и добился его поражения одной из 5 торпед, выпущенных с интервалом в несколько секунд. Экипаж «Гепарда», погрузившегося после атаки на глубину 20 метров, услышал сильный взрыв. Свержение монархии в феврале 1917 года не приостановило действия российских субмарин. Они продолжали выходить в море, но все же что-то было уже не так. Чувствовался некий надлом. Это можно проследить по статистике потерь. Всего в боях погибли 6 русских подлодок. Из них до конца 1916 года не вернулась с моря только одна акула, а в 1917 году погибли Львица, АГ-14, Барс, Гепард и Морж. После революции в составе Балтийского флота осталось 12 подводных лодок типа «Барс», и среди них знаменитая «Пантера». 31 августа 1919 года эта субмарина под командованием капитана Бахтина вышла в море для боевых действий против кораблей-интервентов. Скрытно подойдя к стоянке английских кораблей на рейде острова Сескар, Бахтин сблизился с эскадренным миноносцем «Виктория» и, произведя торпедный залп, потопил его. Погрузившись, лодка оторвалась от преследования англичан, пробыв под водой более суток. «Пантера» прошла за это время 75 миль, установив рекорд для подлодок того времени. Ее, вступившую в строй в 1916 году, можно было отнести к кораблям-долгожителям. С 1922 года лодка стала называться «Комиссар», а до 1936 она находилась в составе Балфлота, а затем ее переквалифицировали в учебную. Из состава ВМФ она была исключена лишь в 1955 году. Создание подводного флота в советский период началось со строительства первых 6 подводных лодок типа «Декабрист», включенных в программу военного кораблестроения 1926-1932 года. «Декабрист» Д-1 проектировали в конструкторском бюро, которое тогда возглавлял талантливый конструктор Малинин. Подводные лодки типа «Декабрист», в отличие от дореволюционных «Барсов», на смену которым они пришли, были двухкорпусными, как и все последующие типы советских лодок. Их тактико-технические характеристики не отличались от мировых стандартов того времени. Дизель-электрическая энергетическая установка мощностью в 2200 лошадиных сил позволяла развивать скорость 14,9 узла, а дальность плавания составляла 3500 миль. На вооружении этот тип лодок имел 8 торпедных аппаратов, одно 100-мм и одно 45-мм орудие. Экипаж состоял из 53 человек. В 1933 году на вооружение флотов начали поступать подводные лодки типа «Щука», а к 1941 году их было уже 84 единицы. Проект этой лодки был разработан в конструкторском бюро, которым руководил Малинин. Тактико-технические характеристики подводных лодок этого типа незначительно изменялись от серии к серии в сторону увеличения мощности дизелей и некоторого уменьшения дальности плавания. Увеличилась скорость подводного хода. Вооружение 4 носовых и 2 кормовых торпедных аппарата, а также 2 45-мм орудия оставалось неизменным. Последняя серия лодок типа «Щука» имела водоизмещение почти 700 тонн. Мощность энергетической установки составляла 1600 лошадиных сил, скорость 14,8 узла и дальность плавания 4500 миль. Щ-117 была заложена в Ленинграде 10 октября 1932 года. На воду ее спустили во Владивостоке 15 апреля 1934 года, а 28 января следующего года на ней подняли военно-морской флаг. Первым командиром Щ-117 стал капитан-лейтенант Николай Египко, а вскоре о лодке заговорила вся страна. Она была объявлена Стахановской, а передовой опыт Энской подлодки Тихоокеанского флота стал активно внедряться на всех флотах. Чем же заслужила Щ-117 столь большое внимание?
чем прославились ее командир и экипаж. В самом начале 1936 года «Щука» вышла в море, имея весьма необычный приказ – продержаться вдали от берега до полного истощения всех припасов и предела сил экипажа. Вопрос этот был для того времени далеко не праздным. «Щукам» в случае войны предстояло действовать на океанских коммуникациях противника, а проектная автономность 20 суток была для этого явно недостаточна. Поэтому такую задачу Щ-117 поставил лично нарком Ворошилов. Экипаж Николая гибко справился с поставленной перед ним задачей блестяще, вдвое перекрыв все расчетные нормативы. За это командир «Щуки» был удостоен высшей награды государства ордена Ленина. Все остальные члены экипажа получили ордена Красной Звезды. Подводная лодка установила рекорд для субмарин своего класса, пробыв под водой на ходу более 300 часов. За время похода она прошла 3000 миль, из них более 300 под водой. В предвоенном строительстве подводных лодок и других кораблей наша страна активно сотрудничала с Германией. Дизели для субмарин типа «Декабрист» поставлялись из Берлина. Германские инженеры оказывали нам техническую помощь при проектировании и строительстве подводных лодок типа «С» средняя, которые строились начиная с 1936 года. Две серии этих лодок, 9 и 9 БИС, насчитывали 34 единицы. Их водоизмещение составляло 1073 тонны. Мощность энергетической установки 4000 лошадиных сил. Лодка могла развивать скорость до 19 узлов при дальности плавания 8200 миль. В состав вооружения входили 4 носовых и 2 кормовых торпедных аппарата и одно 100-мм оружие. Проектированию подводных минных заградителей типа Л второй серии конструкторы, возглавляемые Малининым, приступили сразу же по окончанию основных работ по лодкам типа «Декабрист» первой серии. Взяв за основу конструкцию их корпуса, они заменили кормовые торпедные аппараты 2 трубами с устройством для сухого хранения и сбрасывания в подводном положении 20 мин. Наружный корпус на лодках типа Л не охватывал полностью прочный корпус, а примыкал к нему в нижней его части. Впервые в Отечественном флоте на лодках этого типа устанавливались 2 бескомпрессорных дизеля по 1100 лошадиных сил каждый. Первые 3 лодки этого типа получили названия «Ленинец», «Сталинец» и «Фрунзенец» и начали поступать на Балтийский флот с 1933 года. В августе того же года правительство приняло решение о закладке еще 6 подводных минных заградителей такого же типа. Лодки типа Л 11 серии проектировались специально для Тихоокеанского флота, поэтому в их конструкции была предусмотрена возможность перевозки в разобранном виде по железной дороге. Эти лодки могли стрелять торпедами с более мощными зарядами и увеличенной дальностью. В кормовой надстройке дополнительно к минным трубам было установлено 2 торпедных аппарата. Орудие также было модернизировано, оно могло теперь стрелять как по морским, так и по береговым и воздушным целям. До конца 1939 года в состав ВМФ вошло 19 лодок типа Л. В свой первый боевой поход Балтийская Л-3 вышла в первый же день войны, 22 июня 1941 года. А спустя 5 дней на минах, поставленных ею в Данцинской бухте, взорвался вражеский транспорт. 9 августа 1942 года Л-3 торпедным залпом потопила фашистский танкер водоизмещением 15 тысяч тонн. В 1944-1945 годах Л-3 совершила еще несколько боевых походов, а в августе 1943 года она была первой на Балтике оборудована гидролокатором. Малютке находиться в море. Такой многозначительный ответ получил в октябре 1941 года командир подводной лодки, просивший у командующего Северным флотом разрешение укрыться от шторма у полуострова Рыбачий. И этот ответ командующего может служить лучшей аттестацией героических экипажей и боевых качеств малюток, подводных лодок типа М. В 1932 году конструктор Асафов предложил разработать для вновь организуемого Тихоокеанского флота малые подводные лодки, которые можно было перевозить по железной дороге в собранном виде.
К концу 1934 года на Тихоокеанском флоте было уже 28 подводных лодок типа М 4 серии, и еще 2 такие лодки находились на Черном море. Это были однокорпусные лодки с полностью электросварным прочным корпусом. Дизель мощностью 800 лошадиных сил сообщал кораблю надводную скорость 14 узлов, а гребной электродвигатель и аккумуляторная батарея с вдвое большим запасом энергии, чем на лодках 6 серии, позволял развивать под водой скорость до 9 узлов. До начала боевых действий было построено 28 лодок 12 серии. В 1939 году были спроектированы малютки следующей 15 серии. Хотя их водоизмещение увеличилось до 280 тонн, их тоже можно было перевозить на железнодорожных транспортерах со снятием бортовых частей наружного корпуса. На этих лодках устанавливалось 4 носовых торпедных аппарата, они были двухвальными, а главный водяной балласт размещался в наружном корпусе в цистернах в виде булей, как у лодок типа «Щ». 2 лодки 15 серии были сданы флоту уже в начале войны. К проектированию лодок типа К 14 серии конструкторы приступили в 1934 году, когда уже был накоплен опыт постройки и эксплуатации лодок типов Д, Л и Щ. Новые лодки предназначались для крейсерских операций в открытом океане, на коммуникациях вероятных противников и на больших удалениях от баз, где другие наши лодки действовать не могли. В апреле 1935 года задание и эскизный проект были утверждены Советом труда и обороны, и конструкторы приступили к разработке технического проекта крейсерско-эскадренной лодки. Это был один из лучших в мире крупных подводных кораблей того времени. При подводном водоизмещении 2200 тонн он был вооружен 10 торпедными аппаратами, 2 100-мм и 2 45-мм орудиями. В кормовых трубах размещалось 20 мин. Кроме того, проект допускал в случае необходимости установку на лодке самолета со складывающимися крыльями. Корабль развивал надводную скорость до 22 узлов, а подводную до 10. К началу войны в строй флота вступило 6 лодок типа К. Широко известна трагическая судьба каравана союзников ПК-17. Когда англичанам стало ясно, что немецкий линкор «Тирпиц» готовится к нападению на этот конвой, в британском адмиралтействе началась паника. Первый лорд адмиралтейства велел самым мощным кораблям конвоя покинуть караван, после чего множество транспортов было легко потоплено немецкими самолетами и подлодками. Команды британских и американских кораблей вскоре осознали, сколь преступный приказ они выполнили, покинув караван, и испытывали чувство жгучего стыда. 2500 моряков экипажа американского линкора «Вашингтон» в Рейкьявике после окончания плавания все как один отказались сойти на берег, пояснив, что им неудобно смотреть людям в глаза. Но по трагической иронии судьбы Тирпиц так и не успел напасть на караван, ибо его атаковала одна единственная советская подлодка К-21 под командованием капитана 2-го ранга Лунина. Вечером 8 июня 1942 года, пройдя под эскадрой больших и малых кораблей, сопровождавших и охранявших новейший немецкий линкор, лодка атаковала его и 2 выпущенными торпедами вывела из строя. Тирпиц был вынужден ретироваться с поля боя и ушел в порт, где встал на капитальный ремонт. Спустя год, в сентябре 43-го, его вновь попыталась вывести из строя уже английская подводная лодка, а пришедшие в ярость фашисты разузнали, кто атаковал линкор, и казнили отца Лунина, который находился на временно оккупированной ими территории. Примером отваги может служить подводная лодка К-3 под командованием капитана 3-го ранга Гаджиева. Потопив торпедами крупный транспорт, лодка, всплыв в надводное положение, вступила в артиллерийскую схватку с кораблями противника, сопровождавшими транспорт. Невиданный поединок окончился поражением вражеских кораблей. Это первый случай в истории, когда лодка, потопив транспорт, уничтожила и конвой. Сражение произошло в Баренцевом море у берегов Норвегии 10 июля 1942 года. Великая Отечественная война дала убедительное подтверждение боевой ценности подводного флота.
Советские подводники уничтожили около 650 тысяч тонн вражеского торгового тоннажа и десятки боевых кораблей различных классов. Наши подводные корабли получили больше наград и почетных званий, чем все остальные корабли флота вместе взятые.